Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с Днем Святой Пятидесятницы. Она у нас еще называется Троица, Сошествие Святого Духа на апостола. Как я вам часто говорил, мы являемся участниками тех событий. Вот для чего мы каждый воспоминаем эти события. Не просто, что когда-то это было, а мы, живущие сегодня, имеем возможность как бы быть в Сионской горнице, иметь эту несказанную радость, как бы соучаствуя в тех событиях, которые были тогда, как будто бы мы в Иерусалиме, там, сейчас, и пространство, и время, как бы раздворяются по милости Божьей. Поэтому каждый праздник церкви нужно воспринимать как именно то событие, в котором мы участвуем. И вот сегодня Господь сподобил нас снова войти в эту радость по своей милости. Как мы читали в молитвах, мы не заслуживаем всего этого, но Господь дает нам это. И человек не может о себе сказать, что он праведен. Никто не может. Только один Христос пожил на этой земле, не совершив ни одного греха, и дал себя в совершенную жертву, и совершил дело нашего спасения. И вознесся на небеса. И то, что обещал, то и исполнит, потому что Дух Святой исходит на апостолов. И те, кто боялись страха ради иудейского, закрывались в горнице, боялись репрессий, преследований, Христа убили, значит и нас убьют. А по сошествии они открыто выходят и проповедуют. И проповедуют уже с силой. Так что действительно люди не могут устоять от правоты их слов. Потому что, как тогда еще иудеи удивлялись Христу, они говорили, что Он проповедует с властью. То есть за словами, не просто слова, а за ними стоит, стоит сам Бог. То есть истина. А с этим уже не поспоришь. И вот христианство, православие доказывает это своей историей. Поэтому дорожите верой Христовой храните ее, оберегайте ее, соблюдайте ее, наставляйтесь в ней. Давайте добрый пример другим. В этом это наш с вами апостолат. Апостолы совершили свое служение. Сегодня каждый из нас, который именует себя христианином, должен совершить и свое служение, свой апостолат. И сегодня мы, по сути, те, кто должны свидетельствовать о Христе среди живущих. И Господь нас просит, таковыми мы ли были и какими должны были быть. Поэтому нужно просить у Господа сил не отчаиваться, проявлять некое духовное дерзновение в молитве, в подвигах, в посте, в коленопреклонении, мы сегодня преклоняли свои колено, не только телесные, но и сердечные, должны были так делать и спрашивать у Бога милости, милости для нас всех, прощать всем, кто на нас что имеет. Тех, кто гонит нас, обижают, клевещут, всем должны оставить. Ни на кого ничего не должны иметь. Потому что Христос распялся ради всех и милость Его велика. И если мы просим милости для себя, то должны эту милость и по отношению к другим проявлять. И да поможет нам Господь по своей милости проходить дни земного своего бытия так, чтобы они свидетельствовали о нашей вере, свидетельствовали о вере в Пресвятую Троицу. Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.